В прямом эфире информационная программа «Вести Чеченская Республика». Мои коллеги и я, Рамзан Абуев, готовы рассказать о самых заметных событиях к этому часу. Ассаламу алейкум. Главное сегодня. Воздушные шары, букеты цветов и первый звонок. Для детей сегодня самый трогательный момент. Следующие годы они проведут, познавая мир новых знаний в тесном взаимодействии со своими педагогами. В школах республики состоялись торжественные линейки ко Дню знаний. Какие напутственные слова выразил Рамзан Кадыров? Матери-героини. Я горжусь и гордилась, что мой сын работал в органах. Мадина Мцалчиева расскажет о матерях, чьи сыновья пали при исполнении воинского долга. По тропам предков. Красивые места, наслаждаться идти можно. В рамках пешего похода на гору Шемирой участники перенеслись на несколько веков назад. Какие памятники средневековья они увидели? Первый звонок не просто символ начала учебного года. Это важное событие, которое наполняет сердца учеников и учителей радостью и волнением. Сегодня он прозвенел для 302 тысяч детей в школах республики. Торжественные линейки встретили детей звонко и красочно. Впереди ребят ждут много новых знаний, открытий и друзей. Торжественная церемония состоялась и в школе имени первого президента Ахмата Хаджи Кадырова, селения Ахмат-Юрт. Какие напутственные слова выразил глава региона в репортаже Турпалали Тайсумова? Школьная линейка. Все мы проходили через эти незабываемые моменты. Радость похода в первый класс, а затем и окончание учебы. Разделить праздник детей и юношей в честь Дня знаний в школу номер 1 села Ахмат-Юрт приехал глава Чеченской Республики Рамзан Кадыров вместе с первой леди субъекта Медни Мусаевной и официальными лицами. Солнечный день. Для детей сегодня самый трогательный момент. Следующие годы они проведут, познавая мир новых знаний в тесном взаимодействии со своими педагогами. В этом году общеобразовательное учреждение отмечает свой 50-летний юбилей. И сегодня дверь к знаниям открывается около 100 первоклассникам. В своей поздравительной речи в честь знаменательного дня Рамзан Кадыров рассказывает, что у детей счастливая пора и прекрасные условия для обучения. Так было не всегда. К нынешнему благосостоянию субъект шел маленькими шагами, которые привели к большим успехам. На данный момент республика лидирует по многим показателям. К примеру, в образовательной среде, экономике. Школы строятся активно, ребята учатся, а учителя трудоустраиваются. Vardana, der rezolçini yadonçi adetçiler deş. Kom haşt koç deşton. Kusal dinna noçi kom na paçalk na payda xrit weldon. Ve Ahmet Aj mahallar da gaz qobal wel hitsadon. Oqaq kieski baş ashtona. Wel qollodon tanxena dona. Noçi don tamilon roşkette boş da şu tamars eşrlüx xanda goqwendon. وبوس ريفرندوم دون نوشي جوا 8 مليون ادم صوت اقيتا كويدون دون هو يجري شكول دون جوا دون اتبليني يوش جوا برجيك شلاتش دون يبع شكولير ويدون ايش بولنس وي دون جوا اتبليني يوش خيد وش خيل ما يزداخي توش خيد تبع اربع شكول ايش دون دعوتنا ويدون duurstol beers dan ezzel so beers tekette wij dan school duurstol beers hinzi wij dan she ezzel so beer school duurstol dan da school schat duurstol dan zugegoit dan elchi noche chwa parat dakhel da admi prostoler adam da tsador schleri admi dakhel qani irisi gushler goit tsudan داق إز بوخ نيس وعبيلن خلر إز بوخ تعوى نيس بچحال كل خلر قويت داق إز أجري حالخر دا حيخر خوي دودون حيخر خوي شو تقي أشتغل شعر نيس قي وربع عندوش دين نال حالخر دقلات دون بيرش دون حيخر خوشن هند أجي سال إشكولع دون بيرش عنده تبغى دماش زداني لوش داتح شيء حيخر خوشن حالها بوشن دون سال دون قهوة دون سنديل دون شبعان دوش دو إيش هذا سونو قدي حال خيار واشن بركل ديريس العالر إيش دون ديج نانوش دون شبيرش دون ديشيت شبيرش دون خيار هو دون شكول عطو دا نانا إيشا وشا ميلوك تو زميني توي إيشا وريجيتسن إيوي دون خايت
چون کوچ دل دان از دان دقیقه دیگر درس دان دال دانه ادیان دیگر شد دان برکت دویل دان کدول ریگیون شکارچول دان دو وی دانه یکیز داتیش بیش دیکش آور دان داخل نیست شلیت ویل دال دانه وی دان لیلش دیگر دال مولا دانه تعشی کویش یه برکت یخریش یخریش ویگر مثل اوچ داشت مثلا هینسی ویگر مثل اوچ دان не только дон в субъектах Российской Федерации дон зарубежье дон нахто выгод опыт хаиса делегат яхи табо что почалкшу развивающий почалкшу дастон аж динадат самобоштон он даже изам хинчула и причал хадон во юхин лал во восстановить дюлечи дон о ну я признать те что она аж дон сама дон разрушенный город дон республик восстановить не бошаш диплом слуш ин будет что синц просто шер дружеские отношения вел дон это не признаться дало дать дон так если ищ цель чем царь дон во мосумета дон гойч во мосумета пример я холдиштер во дон мосумета дон юнти бос дон шайги дон проект программ шурадон во лидирующие места жду от 1 до 5 места дон мосумета дон он дальше вы цадя вы не дон дополнительные услуги шачная дона аман ажина ваш болдик барбандош цар ахир бандош цар мусу начиная с образования здравоохранения экономики мусу ахир бандош вы халталош ду قيت عيت يا شكول يوداتون قيت اييرو دون اتشوادون شكول يرتت اتشوادون дух образования цалш из дух образования из хихар хойбу да молах иш дон чабяш дон каждый выпускник дон دون شاحي خرخو غلات عاشتون بروفيسور غلامي جروش دهوتر والدون دكتيشتو هور ودلام زي هور ودعنا إديوشتو دا برتع بول دا دكتور دول دا إلسيهل توالد ويتدين دونا ديشل شودون. В ходе торжественной части звучат песни. Одна из них посвящена юбилею школы в исполнении восьмиклассницы Мархи Ирасхановой. После такого трогательного выступления Рамзан Кадыров представил автора слов и учащуюся школы к наградам. Народный писатель Дона, Хава, заслуженный артист Чеченской Республики Дона. Да, Берки Вендон. Поход Франции дочь вычитали да, это было, да, Берки Вендон. Первоклассники прочитали стихи в честь своего поступления в школу. Исполнение не менее трогательны. Наступает время первого школьного звонка, означающего начало учебного года. Алихан Алханов и Ашура Кадырова исполнили эту заветную миссию. По традиции Рамзан Кадыров провел беседу с учителями, у которых он обучался в свое время. Политик не забывает их и приезжает сюда ежегодно. Разговор получился душевным. Dega dol ena viditsa lo ma detke ich na nana zindel buezen yatna kwatchu yash na macha berzen kwag dit salat das alla da wala an غيل قال اسبي ما داكرتن اسبي ما داكر مش دون تانو لك عامين دون سوني سيل يوي سون программа Ahmad has ismert poeta yitansan inzert yeter sayfani dikimert sholu son ashoyer da yitar تانو لك عامين داكر سين دون سون روسكي ليتراتور دون ردنا ليتراتيك ما دون هيستوري
Память не керуешь, я здесь целый арсон. Лучше тетрадь, модер, Да, تعال ده تعال تعال. лучше тетрадь. Пятый класс, я валил дик ورس. Суда, кидик. Alhamdulillah. Sudan weer eens in Sudan. Zo gaat hij wanneer bij mij Sudan. Dat is Sudan. Je gaat me berichten dat we ouders dat zat er bos Sudan. Maar je schreeuwen leert zodat. أخلي ما تشيلن كيوك شيل ده لا إتسيا بتريكي عن كيوك دوا داش عشة تعرف نفسه جعلي عندهم بقلي شو ده كلاس ميري سون سراس ما تسا سون نوتش ما بيسام بوز لا يو سون راس ما تبقلي يوداس كروتشي ده حدا بريمير وورد هنا عندنا وورد تيجي باتشي در أويسر ويجي ديك حش وورد ده تاني زسلوجي ويشتغل هنا عندنا وقاعد بس سون سكيت عبوش راس نوتش ما تبيس كروتشي أحكي هين أحسن نوتش ما تبيس سراس ما تبيس بس إتس دو ده het is dat ja dat is het dokken dan maar dat was zo daar was je school dan is hoe doet dat werkt dat is zo'n Turks weer dokken dat is dan Автор текста и исполнитель новой песни про Ахмат Юрт Марха Ирасханова и директор школы Зара Цадулаева поблагодарили главу за визит и высокую оценку их подготовки к празднику. Мне очень приятно, что песня понравилась, что присутствующие приняли эту песню, что песню записывали. Мне очень приятно. Я очень люблю село. Если мне что-то очень нравится, я могу 5 минут написать за 5 минут. Если мне не нравится, я вообще за год не напишу. Я очень рада, что это звание дал мне сам глава Чеченской Республики Кадыров Рамзан. Памятные фотографии Рамзана Кадырова с детьми сделали их день еще более счастливым. Теперь остается усердно учиться и оправдать ожидания родителей. Турпал Алит Айсумов, Сайт Амин Мусаев, Сайт Алиям Пукаев и Харун Абдулаев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики «Вести. Чеченская Республика». Каждый год в начале сентября в школах царит особая атмосфера. Все украшено шарами и цветами, а ученики, особенно первоклассники, нарядные и взволнованные, собираются вместе, чтобы отметить это знаменательное событие. Сегодня около 28 тысяч вчерашних дошколят стали первоклассниками. Из них 33 будут обучаться в столичном образовательном центре имени Ахмата Хаджи Кадырова, где также провели традиционно торжественную линейку. Поздравить учеников прибыл Рамзан Кадыров. Репортаж Лейлы Муртазовой. После длительного отдыха школьники республики вновь спешат в школы за новыми знаниями. Нарядные и с приятным волнением ученики Центра образования вновь собрались все вместе на линейке. Поздравить молодых людей с важным событием прибывает Рамзан Кадыров с первой леди Медни Мусаевной. Почетных гостей встретили традиционным танцем. Этот день ознаменован началом учебного года. Ответственную миссию провести торжественную линейку возложили на внуков первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмата Хаджи Кадырова, Эсид и шейх Мухаммада. Лидерами новой республики Мехта России Федерации Турпал Кадыров Ахмат Хаджи Рамзан. Тадик хулха маршогы. Маршдогы шухами хейши. Дай намы. Тахан лервай цхан петер. День знаний, праздник улыбок, праздник веселых, нарядных детей. И школа украшена, словно открытка, и много счастливых и добрых гостей. Шай Мухаммад, наш центр образования готов к учебному году? Конечно, готов. Более 30 первоклассников, сделав круг почета, присоединились к остальным ребятам и исполнили гимны страны и региона. Первый с напутственной речью к детям и учителям обратился Рамзан Кадыров. Он напомнил, что сегодня в субъекте имеется большое количество школ со всеми условиями, чего не было в те тяжелые периоды в республике, когда дети не могли учиться, а учителя обучать. Sabah şol ay barbeder mertsun ürta dişer don şola doluşton iş sabah sodan gel dişer şola doluş berşler don aladan tohtışni god dagdovayn 49 şkoler iş ahso военный чаргайер isna şah burjuy şoşdan diş saawoy oçer
Don, diğer pay bir don, diğer metti göç don, üç bir don, vekt ezer don, çiftine çistiş don, diğer kovar don, üç don, saha don, vahmetti göç bir don, eyet snariyat şir, when işte haloş, boş bol her urmaşı, hor don, 300 metre yo a blokpost şir, hor blokpost asisa way don, is word don, don, milchu metat, emasente tehnika to da Vysen don, scheitnes Araboli don, blokpost assatin chunga, hun satin yetar boş don, nahizbur, parast don, учебный год дуалдалита ишатер, yo из чакдака ишатер, вершен диш, книга ятер, библиотека ятер, хихар хой бахкат сабахар don, хихар хо don, хунду хихар хо оливир, irish khanir, Tagan dona, halvhits della don, tagan var opshi don. 309 000 školska dušvig don. Dakle don, vai don, raleću don, diš don, tagan arvolšig don. 600 bjedoklasi bjučvig don, halal don, veit ezer halja. Inč 68 školu don. Ezer sočuveć, basen šoš, kompjuterni klas šoš don. Да скажет, muss условия школы есть в республиках, кикелт есть Zeit школы датстон, новый дон. Muss условия, та ел тахучу, иш хан ещё, школ, иш хунд ещё, так шун ещё дон. Şu gidişe değişitine, şu kan республик да ел, diğer poç deyt, admi dahil ta deyt, khaz deyt. أدمي داخل لرديت تعاقد وامتباليت شغد وانخوشك وزد مهكشك شن دونه كيتشيش متك شو داخل دونه تول ديشاد ديش شو تول خريطرام تدويش دولچينا حتى شكول دون كورس نو تيلچ ديتنير توخچو يخشيشلر دابيوچ وامبر داقا شكولا هيغرق وشن لوش زربلاچ داتر دلع إبتدريز باش دول دشنش بعندوشه حيخر خويشين لوش زبطة داشني حور عودن صدر تيترالر حور عودن شكولي بوسر رسنا شكولة عيدان أو دي شح تون حيخر خويش يوش ليلر داستان أتصل خلقان يوش نعدان لوش زبطة داشني أحيغر أشداري سلفن باشنان. Глава региона призвал руководящий состав учреждения по всей строгости спрашивать и требовать с каждого ученика полноценно учиться. Ведь именно на учителях лежит большая ответственность за дальнейшее развитие и обучение ребенка. Don центр образования больше ехал пошкалар, сон самый чо до хогага требовать объяснушен, начиная дон табеш чурбеш дона хокки хадах кан чулга шуце дей нанвай يجري وجري شادك شدو داستون نكشن اش دون طولاره وموقلاره وخلقلاره اش ساق ديشر تريبو وتبيز داس تان يوشو شو اتين كيلات يزنك سن دوش دو باتا دون شر اربعه بيز باب حياق انت اوعيت بيز جيت بيز دوش دوتي دون هين شغا هودن دون جروبي تشو دون دانا يعرف واتوش حبيرو هرتسدو مدر دعالة بيز داستون از كده دون هر وجبني قد ايس كورير كيلو شو داستون اوكا هدون ديستريكتنا سنتر образования خليز دون самый примерный самый лучший дон самый дон образованный дон ста центр мозга خليز хокшур арвошу шавеги еге дон на отлично сдавать кеш дон шавеги дон оценки дон отлично خليز бугри халсайны хлавиз не хлавиз учительница ладом хлавиз совсем и почестями уважением отвечать без дастон о трец ахтяг бошду аш из цаглер дай чандон строгий хлдиз требовательный хлдиз тахия диз ас كده مو اتنسديدو اش خلاتنس يخر خلاتنس اتنسديدو اش كده цаг требовательный дастон سون سلا سبير تايچرا شكولي يلدون تدي انشنا زلما تصوشتونه تسمش تاع поступить садуши كده تاع ما تصوش صار هو عيلن كاتش دون بيشرا عام ديلا اولي حاجوشدو زد نمنك دي حاج نمنك كوك تاع دون سيخان يولچنا دون ياتچنا نانستا دو داسون نو اش يوكش اتسنش سو دون تاع خود زاد اتسنش يوك سان دي داسون
Но ёршуч атенкül шотак из-за ямартак удаснон. Цундерда дона дихардот дон даишнан вашын ямарт мағалар. Дар аттобар, дар мособай қимал саудоғир, дар хур бер дона хуқоман дин дақам шейдайнан дюзошан. Вот я пусть ян беркатихрит дар аттобар алдойда дин телчалс. На протяжении 10 лет Центр готовит и выпускает одних из лучших выпускников. Именно 11 классы по традиции возложили цветы к мемориалу памяти Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Далее зачитали стихи, посвященные народному герою. О подвигах стихи слагают, о славе песни создают. Герои никогда не умирают, герои нашей памяти живут. История великих не забудет, поступки и дела, прославив их. Аллах всегда доволен ими будет. Цените и не забывайте их. Рассеялись руины, все иначе, куда ни глянь, возведены мечети. И вместо пепла и тоски здесь нынче аллеи школы радостные дети. Для собравшихся также прозвучала песня про Ахмата Хаджи в исполнении Ашуры Кадыровой. После долгожданного первого звонка руководитель субъекта лично прошелся по линейке и пообщался со школьниками. В Центре образования, как и в любой другой школе региона, созданы все необходимые условия для того, чтобы сделать пребывание здесь комфортным, а обучение интересным. Главная задача всегда ежегодно была формировать личность, которая соответствует требованиям сегодняшнего дня. Это и воспитательные моменты, и образовательные моменты, потому что передовые технологии требуют своего внимания, своих каких-то особенностей. Поэтому мы прежде всего обратили внимание на те изменения, которые должны быть, и постарались, чтобы детям было интересно. Воспитанники центра с большим энтузиазмом готовы приступить к школьным хлопотам и получать новые знания. Сегодня в Грозном приняли свыше 7000 первоклассников. Для них, как и для всех остальных школьников, руководство субъекта подготовило крепкий фундамент для их полноценного образования и светлого будущего. Вот и начался учебный год для всех этих ребят, который принесет им новые знания, свершения и победы. Лейла Муртазова, Магомед Басаев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Вести, Чеченская Республика. 26 общеобразовательных учреждений получили в подарок сертификаты на покупку оргтехники от регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Их передала первый заместитель руководителя администрации главы правительства Хадижа Кадырова. На мероприятии присутствовали министр образования и науки Хошбауди Дааев и руководители муниципальных органов управления образованием. Участники встречи отметили важность подобных инициатив, подчеркнув, что они способствуют созданию благоприятных условий для развития подрастающего поколения. Šugar melbüšterge bēršana ayrımdaları ca şkolayak şolgan ser doldurdu. Qıdat emelbüşek ve da lahultırdı. Da berktir. День знаний – это праздник, который объединяет не только школьников и учителей, но и студентов с преподавателями вузов. В Грозненском нефтяном техническом университете торжественная церемония, посвященная этому знаменательному дню, началась с поднятия флагов страны и республики под звуки гимнов.
Ректор университета Магомед Минцаев, обращаясь к студентам, отметил, в течение 4 лет обучения основная задача ребят – посвящать основное время новым знаниям и саморазвитию. О мечтах и стремлениях студентов Грозненского нефтяного Альма-Матер Медина Мударова. Старейший нефтяной вуз мира ГГНТУ долгое время был одним из лучших технических университетов страны благодаря своей мощной материально-технической базе и, прежде всего, замечательным педагогам. На сегодняшний день он привлекает студентов не только с России, но и из-за рубежа. 1 сентября – это день для многих ассоциируется с волнением и предвкушением чего-то нового. В Грозненском государственном нефтяном техническом университете по сложившейся традиции в студенческие ряды приняли выпускников средних общеобразовательных учреждений. Ректор вуза, доктор технических наук Магомед Минцаев поприветствовал собравшихся. Вы, молодежь, стали достойными членами общества. Поэтому наш вуз именно в этой концепции работает для того, чтобы готовить не просто студентов, специалистов, там, скажем так, с какими-то отраслевыми компетенциями, а готовить людей с широким кругозором. У нас в университете проходит, скажем так, подготовка не только вот в научно-образовательном плане, но и в духовном, нравственном. Очень много мероприятий связано со спортом. В целом постараемся выявить креативную молодежь, продвинуть их на, скажем так, в жизнь, продвинуть их, дать им дорогу в жизнь. Я вас поздравляю, вы выбрали правильную дорогу в жизнь, но самое главное, чтобы вы всецело посвятили себя этому университету. За годы существования нефтяной университет выпустил множество талантливых студентов, которые на сегодняшний день занимают высокие должности. Они также прибыли дать обучающимся напутственные слова перед учебным годом. Я здесь еще не только как уже было сказано, не только официальный лекционный, как бывший выпускник, как человек, который пронес через все годы после того, как я выпустился из нефтяного, глубокое уважение и благодарность к своей, так сказать, альма-матер, да, к нефтяному институту тогда еще, сейчас Грозненский государственный нефтяной технический университет. И я всегда был благодарен за те годы, которые провел здесь, и за то, что мне дал нефтяной институт в моей жизни. Поэтому нужно понимать, что учебное заведение, нефтяной университет, это не просто, вернее, учебное заведение, это место, где вы получаете новые возможности для старта. أيسا خارجة خارجنا صون نفتنا ولا تجاها ليد الشستر درز وزع يوزناني شيء وزع تيفر منا وزع خلوصو الشيء إيش وش كاية إتر قاستنا تغنا شونا تقوى الحالة ومهدا رمزان ماتويتش تقوى ولا ومسانا توينا шуна мосу условия. Начиная от парты, за которую вы сядете в ближайшие дни, заканчивая работой, которая будет для вас через... Следуя традиции вуза, состоялась заветная передача 2 символических предметов – ключа знания и студенческого билета от выпускника к первокурснику. Общероссийское общественное государственное движение детей и молодежи «Движение первых» представили студентам видеопрезентацию. Российское движение детей и молодежи в первую очередь объединило огромную часть людей нашей страны. Это не просто формальность. Это движение создают сами ребята. Учебное заведение давно славится своей репутацией. Многие еще со школы ставят себе цель поступить именно в нефтяной университет. Я студент 3-го курса таможенное дело, Институт цифровой экономики и технологического предпринимательства. Учусь, развиваюсь. Если честно, мне очень сильно понравилось. Я еще в 11 классе хотел сюда поступить. Понравилась активная жизнь, что каждый день не проходит без приключений. И с каждым днем все больше и больше знаний. Я поступил в этот университет, потому что я много наслышан об этом университете. И хотел также саморазвиться, сделать себя лучше во всех планах. Также это богатая история университета.
это самая лучшая возможность для студента быть самообразованным. Также в рамках Дня знаний прошел квиз-конкурс. Возможность выиграть ценные призы стала дополнительной мотивацией для студентов. Конкурс, такое впечатляющее знакомство с университетом. Все прошло очень комфортно и интересно. И я уверена в том, что дальнейшее обучение здесь пройдет также. Это не просто начало учебного года, но и стартовая площадка для реализации самых ярких целей. Вуз ежегодно открывает свои двери для всех желающих получить качественное образование и стать востребованным специалистом. Мидин Мударова, Магомед Бараханов, Шамсуди Джабраилов, Вести, Чеченская Республика. Накануне пришли печальные вести. На 73-м году жизни не стало известного писателя, переводчика, журналиста Мусы Арсанукаева. Он трагически погиб в автокатастрофе. После окончания университета в 1975 году Муса Арсанукаев 27 лет трудился в родной Череюртовской школе, пройдя путь от учителя до директора. Работал в Гвинее-Бисау преподавателем русского языка. В 90-е начал переводить чеченские сказки на русский язык. Его работы публиковались в таких журналах, как «Орга», «Войнах» и «Стейлат». Муса Килабович был удостоен звания заслуженного журналиста и народного писателя. Как яркий представитель чеченской интеллигенции он внес значительный вклад в сохранение, развитие и популяризацию чеченского языка и литературы. В это трудное время для его родных и близких коллектив нашего телеканала выражает искреннее соболезнования. Энхетами вол Аллаха Гештойлсон. Мясо 1000 голов мелкорогатого скота передали накануне малоимущим жителям республики. Очередную масштабную акцию инициировал региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Отметим, что благотворительные организации на постоянной основе проводят подобные мероприятия, оказывая помощь людям, оказавшимся в трудной жизненной ситуации. Ежегодно в 3-е воскресенье сентября отмечается День чеченской женщины. Наш телеканал запускает цикл сюжетов, посвященных этому празднику. Первый герой – матери, воспитавшие сыновей, которые служили во благо Отечества и пали, исполняя воинский долг. Это особенные женщины, чья сила и мудрость закладывали основы для мужества и благородства своих сыновей. Жизни Аминат Тепсуркаевой и Амины Магомадовой – яркий пример, как женщина может воспитать мужчину-защитника, готового служить своей родине. Перед входом во двор встречает табличка. В этом доме жил герой чеченского народа Конах Умаров Альберт Салаутович. Детство, юношество, многочисленные фотографии своего покойного сына Амина Магомедова хранит не в альбоме. Некоторые из них стоят в рамке, другие бережно разложены на тумбочке. Когда сильно тоскливо, она с ними разговаривает, делится женщина. Родился он в 1978 году, в полночь. Была такая буря сильная. Я с перепугу, врачи, когда приехали, я сказала, что 23-го это было, после бури. А он 22-го родился октября 1978 года. Вот так вот. И все, в школу пошел, учился на отлично. Есть у него и грамоты, и все. Ну, жили так, бобериш, дариш. Они мне сироты были, я их растила как могла. И окончил школу, юридически поступил. За нестабильность в республике он пошел на работу. Работал Альберт Умаров в полке патрульно-постовой службы милиции по городу Грозный. Там же с ним трудились и его родственники. Конечно же, мама переживала за сына. Это был сложный для региона период, однако в то же время и гордилась. Гордость была, он когда приезжал ко мне, и мы смеялись. А вот мне розочку он подарил, и говорит, мама, розочка. И вот я не только гордилась, я восхищалась им. Потому что органы – это самое, что… Если бы их не было бы, мы же знаем, что было бы. Я горжусь и гордилась, что мой сын работал в органах. Один из таких рабочих дней для Альберта Умарова, к сожалению, стал роковым. В 2004 году он погиб незадолго до своего 25-летия. Враги народа подло, в свойственной им манере подорвали его автомобиль. В этом году исполнилось 20 лет со дня его трагической гибели. Они зашли в спортзал, а там машину положили. На улице Угольной. Их подорвали.
Знакомые с теплотой вспоминают Альберта как верного товарища с мужественным характером и любящего и послушного сына. Помимо него у Амины есть еще 2 детей – сын и дочь. Наша героиня очень открыта. Несмотря на тяжелую судьбу, не разочарована в людях. Старается всегда и везде быть полезной обществу. Стойкая, не сломлена, гордая и смело переносит все удары жизни. Свои взгляды женщина передала детям, а теперь и внукам. Они охотно помогают ей вести хозяйство и просто проводят с ней время. А совсем недавно наша героиня стала прабабушкой. Я сейчас прабабушка. Я так горжусь, что я прабабушка. Прожила столько. А скажите, а какие-нибудь советы вы даете уже внукам? Да, конечно, во. Стоит, я его, знаешь, как это, ну, мой помощник. Вот мой помощник, помогает. У меня там огородик маленький. Видишь, какая у меня калина? Приезжайте вам, и калины дам. Амина отмечает, что руководство региона никогда не оставляет ее без внимания, будь то материальная или какая-либо другая помощь, за что она им очень благодарна. Кадыров помогает Дересхел, Аймане, Рамзану Кадырову. Деньги дает, помогает денежными средствами, помогает и барашки. Даже ко мне приезжали на дом, привозили продукцию, а эта продукция как раз перед Мархаш. Это какая помощь была. Непростая для материнского сердца ноша настигла и Аминат Типсуркаеву. Ее сын Ислам Типсуркаев погиб в зоне проведения специальной военной операции в возрасте 36 лет. Спустя 2 месяца после гибели ему должно было исполниться 37. Сейчас там же находится и один из его братьев. Всего у нее было 6 детей, 4 сына и 2 дочери. Human malui yolshwa, tsayah yolshwa. Jo dikantwar. Siskal. Sun tsayah halqelna water. Otsol dikantwar say. Ma hoqyuq aha masana naqwastkhlawar. Shikuk deshider sun datsahosh. Huma datar koketa shahal yu'tan yatsor ino shadik. Аминат старается стойко переносить потерю, во всем полагаясь на Всевышнего. Она прекрасно понимает, ради чего пожертвовал собой Ислам. Хоть его ей и не хватает, она не сломлена, ведь он погиб как настоящий герой, защищая Отечество от чуждой и противной идеологии. Dal sober loyal eder sen. Sayır döhanç dögün. Allah dal diknak hulitil sen. Sayır dekt çoğuyu Allah dal. Dayak kıl vizen değil. Deli asç o diyor. Vizen değil. Ahsayninç kılan reyconsu. Daydi ahson İslam dünyanın değil. Dakal harp oş daiman aşım. У Ислама Типсуркаева было 7 детей, 5 дочерей и 2 сына. Аминат, как и остальные в ее семье, старается сделать для них так, чтобы отсутствие отца никак не отягощало им жизнь. В свою очередь, дети отличаются хорошим поведением, богобоязненностью и стремлением к знаниям, отмечает она. İslam pışoqaş davelir hücre çoğdik çıktı kanakon gramat dir kon dik amin dik beştu iman çadu şevk lamaz deşu şey deveceş ellik do nans ellik do as ellik metet do qar qahit qar do klas qar da ugarda üç xanyaqi dala şadik Allah'ydu. Детство детей Аминат пришлось на годы войны в республике. Было непросто. Однако, несмотря ни на что, женщина старалась вырастить их честными, порядочными, приверженными к религии. И ей это удалось. Внукам она всегда напоминает быть достойными детьми своего отца и не порочить его имя. İbrahim hayden mehten daxwat vişon işçi devişin ulid atsavoli khan tu huad yashkhana tüntani uli hutte ruqte kerta yurta damadizi ruq tun uli büsana cimawolsksa kant imran haqar hash habu waj nuk habu hu kentnaka şey deviş harçan işte kandadak savaetrash trayma khuldak Украина волк ant вообще чусадилану покан.
Руководство региона регулярно помогает семьям погибших сотрудников полиции, поддерживает морально и материально. Мадина Нуцалчиева, Мусар Хаджиев, Магомед Бараханов, Вести, Чеченская Республика. Очередная группа добровольцев отправилась в зону проведения специальной военной операции. Официальные лица проводили бойцов, выразив слова поддержки и напомнив главную цель отправки – нейтрализация неонацистов, которые пытаются разрушить целостность страны, а также традиции и основы нравственности. Зло она никогда не победит. Поэтому добро за нами, победа будет за нами. От всех нас хочу поблагодарить главу Чеченской Республики, Героя России Рамзана Ахматовича, фонд первого президента Ахмада Хаджи Кадырова и руководителя фонда Аймани Несили, и весь личный состав РУС-центра. Вы все довольны обучением, обмундированием? Хорошо, ребят. Удачи вам. Желаем вам, чтобы вы вернулись живыми и здоровыми к своим семьям. Ахмад! Аллаху Акбар! Россия! Мощь! Перед отправкой каждый из бойцов прошел курс военной подготовки в Российском университете спецназа. Среди добровольцев есть как новобранцы, так и те, кто не в первый раз направляются на передовую. У них отличный настрой и полная боеготовность. Поехал на СВО, то что мой сын там уже был, я тоже должен там побывать. Не хочу оставаться где-то в стороне, нужно давить эту нечисть, потому что это не очень хорошо бить по гражданским людям, сумасшедшие люди, ничего не понимающие, у которых нету ничего святого, нету души и чести. Мы должны это все остановить. И чем быстрее, тем лучше. Ислам Юсупов – первый чеченец, покоривший Эльбрус верхом на коне. Свое восхождение на самую высокую вершину Европы молодой человек посвятил 73-й годовщине первого президента, героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Ее покорение – пример стойкости, абсолютная высота которой почти 5650 метров. О том, какая крепкая связь должна быть со скакуном, чтобы достичь такой вершины, узнавала Мадина Нусалчиева. Ислам Юсупов – коневладелец. Лошади для него – это не просто работа, а часть жизни, без которой он уже не может. Любовь к этим благородным животным ему привил дедушка. Он начал приучать его к седлу с раннего возраста. Когда наставника не стало, наш герой решил оставить свое увлечение. Однако длилось это недолго. Его привязанность к ним оказалась сильнее. 3 лет, с 5 лет начал меня сажать, но я не помню, как мама говорит. 8 лет я сам уже помню, вот рядом с конюшней здесь уже старый круг такой скаковой. Я уже там на скачках, 8 лет, когда мне было, я там уже участвовал. Но любовь из-за того, что у дедушки был лошадь, и вот так у меня осталось. Так как он меня сажал на лошадь, катал на лошади, всегда с собой возил. Дедушкин любимчик был. Когда дедушка умер, тогда я оставил заниматься лошадьми. Это недолго длилось, полгода только. И потом мне, так как мама видела, что я привязан был к дедушке, всегда с ними был, и еще лошадь убрал, что у меня стресс, я всегда скучаю. Потом мама мне сказала, время было тяжелое, конечно, любого коня хотя себе не мог купить. Потом мама мне сказала, с дядей надо обратно. Начать, надо купить лошадь, и вот так купили, начали. В 2008 году Ислам дома соорудил конюшню для нескольких лошадей. Сначала она была деревянная, позже решили ее поменять. На этот раз в строительстве задействовали блоки и фундамент. Сначала было 14 животных. На сегодняшний день наш герой содержит уже 25 скакунов. Присутствуют самые разные породы. Некоторые иногда участвуют в скачках. Основываясь на видах нагрузки, каждому подобрано индивидуальное питание. Тщательно следят за чистотой загонов и самих лошадей. И, конечно, их здоровьем. Где бы я ни был, когда я сюда возвращаюсь, за пределы ухожу, возвращаюсь, уже у меня с нервы успокаиваются, душевный покой, можно сказать, когда сюда прихожу. Именно как эту конюшню построили, если я не ошибаюсь, 3 года, ни один день, чтобы я утром вставал, вот мне на работу надо чтобы лень было, никогда не было, как будто первый день на работу иду, такой радостный, каждый день я сюда иду просто с радостью.
Так же сильно, как лошадей, Ислам Юсупов любит конные походы в горы. Видео и фото с них он активно публикует в своих социальных сетях. Однако была одна вершина, которую больше всего мечтал покорить наш герой. Это самая высокая гора в России — Эльбрус. Ислам получал многочисленные отказы от гидов. Подниматься на склон с лошадью никто не решался. Да, это была мечта, так как это вообще история, там только 1-2 человека поднялись. И так как я всю жизнь занимаюсь лошадьми, хотел тоже войти в историю, потому что эта история не каждый сможет. Это очень сложно. Чтобы это понять, чтобы почувствовать, надо просто хотя бы без коня туда идти и почувствовать все это. Была цель, да, и позапрошлом году туда поехал я. Никак не мог найти человека, именно гида, который меня с лошади поднял бы туда. Все мне говорили сначала без лошади, без лошади, без лошади. А с лошадью никто не хотел. К своей цели он шел долгие 6 лет, и в один прекрасный день ему улыбнулась удача. Сопровождающий нашелся, и он поднялся на высоту 5642 метра над уровнем моря. Свое восхождение парень посвятил 73-й годовщине со дня рождения первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмата Хаджи Кадырова. На Эльбрусе был развернут флаг с изображением национального лидера. Машаллах, машаллах! Ассаламу алейкум! Ай, машаллах! Амин! Мы находимся на 5642 метра. Да. Вот. Машаллах! На этот раз, можно сказать, я вот так резко даже не планировал поехать. Можно сказать, я даже не готовился. Но я всегда готов, но именно этому событию я не готовился вообще. И что с собой взял, можно сказать, я взял сено для лошади в мешках и овес взял с собой. А так, форму я там прокат взял, не я, а друг меня взял, короче. И вот так мы поднялись, первый день мы поднялись на 4150. Там 1 сутку провели, хотя там много проводят люди, чтобы адаптацию пройти, даже когда пешком идут, там пару суток, там 4-5, может что-то 7 проводят. Мы 1 сутку там провели и сразу оттуда мы пошли на следующий день. Свернуть вообще не хотел, так как единственное то, что я думал, раньше, когда я позапрошлом году пытался подняться, многие знали, а в этот раз только 1-2 человека знали, что я именно туда иду. И так как бывает в жизни, кто-то кому-то должен, кто-то мне должен, такие моменты. И когда уже я на эти испытания, я что вижу, что очень большая опасность, может я умру, может лошадь могу потерять. И в этот момент я начал задуматься, может это там самоубийство, что ли, короче. Этот момент был. А так, тогда уже, когда я уже пошел туда, поднялся до 5100, вернуться обратно вообще мысли не было. И вот сегодня я это сделаю, или я сюда больше никогда не вернусь. Такая цель была. И я иду, раз, два, быстро 3-4 шага делаю, все, я дышать не могу. Из-за этого приходилось раз-два вот так идти. От 5100 мы шли 4 километра, чтобы, почти 4 километра, 100% не могу сказать, чтобы остальные 5642 метра преодолеть, мы шли почти 4 километра. Все, альхамдулилля, все прошло. Когда мы возвращались, уже там очень сильный начался ветер, снег, буря, можно сказать. И я думал уже все, домой не вернусь. Такой момент был. Тогда уже настроение пропало, уже даже если я поднялся, если я даже сам живым домой вернусь, если коня я с собой не заберу домой, вообще от этого никакого удовольствия не будет. В этот долгожданный поход Ислам Юсупов взял своего любимца, коня англо-арабо-терской породы по кличке Ашкар. С хозяином он побывал во многих походах и не раз доказал свою надежность. В особенности он отмечает его выносливость и стойкий характер. Именно они помогли ему справиться с тяжелыми условиями восхождения. Ашкар! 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 Домой. Альхамдулиллах,
Альхамдулиллах, Аллах бухастам. Аллах бухастам. Он очень выносливый. И я 100% уверен был, что он пойдет, так как до этого я на нем участвовал на 5-дневных походах, на 3-дневных, именно по горам мы шли до 250, почти по 300 километров мы шли. Он всегда идет в передовой, и никогда не было, что он где-то устал или сдался, или испугался в горах. Мы с ним даже медведя встретили. Он нигде не устал и не сдался, он шел единственный, так как он и родился на равнине, и вырос в таких условиях, можно сказать, как у меня. Из-за этого ему было холодно. Ну да, там не было такого, что он просто не может держаться до такой степени холодно. Но по нему видно было, что он дрожит холодно, потому что шерсти нету. Лошади, которые ходят в горах, у них все равно шерсть длиннее, чем у него. А у него вообще, видимо, шерсть даже вообще почти нету. Из-за этого мне было холодно, а так с другими проблемами я не сталкивался с ним именно на восхождении. Сейчас Ашкару 8 лет. Ислам приобрел его в 2-летнем возрасте. Их встреча произошла в Ингушетии. Там разводилась эта порода. Сперва парню отказали в продаже коня. Однако позже заводчик в силу финансовых обстоятельств сам связался с потенциальным покупателем. Близкие Ислама Юсупова не одобрили его затею. Я его взял, и никто не верил. Мне все говорили: Ислам, тебя обманули, там, туда-сюда, как ты можешь, там, в лошадях не разбираешься, что ли, ты давно ухаживаешь, смотришь за лошадьми, занимаешься этим. Но я ему не верил, я знал, что у него есть дух, и он на что угодно способен. Он в многих походах участвовал. Так говорили, то есть он неухоженный был он. Неухоженный, да. Ну, так как он в табуне же ходил, табун пасется, это не так, как здесь ухаживают. Они вот в табуне ходят, и некрасивый был, неухоженный был, можно сказать, так как в табуне ходят. И обучал я многих очень. Ну, этого самое сложное было, потому что он не хотел сдаваться, он не хотел, чтобы на нем ездили, там, уздечку одевать, седло одевать. Но сейчас, маша Аллах, мы понимаем очень хорошо друг друга, он меня сразу понимает. В горах он за мной идет, я его зову, он ко мне приходит, там проблем нету с этим. То есть с ним нужно не... Особый подход нужно. Как с другом общаться. Да. Ислам и сейчас иногда берет под свое крыло различных жеребят, ухаживает, растит и тренирует. Он отмечает, что самое главное — любить лошадь, а не верховую езду. Нашего героя — это подтверждение того, что мечты сбываются, если упорно к ним идти и не сдаваться, а также то, что если искренне вкладываться в то, чем ты занимаешься, то это обязательно принесет свои плоды. Мадина Цолчиева, Шамсуди Джабраилов, Магомед Ахматов, Вести, Чеченская Республика. Новая библиотека открылась в Чеченском драматическом театре имени Ханпаши Нурадилова. Это является значимым событием в культурной жизни региона. Библиотека создана благодаря ценителям театрального искусства и включает учебные материалы известных педагогов. На данный момент коллекция насчитывает более 300 экземпляров книг, которые можно читать в уютном читальном зале. Книжный фонд представляет собой не только современную литературу, но и редкие издания, датируемые начиная с 1912 года. Каждый желающий может передать в дар книги и журналы на театральную тематику. Наш телеканал также принял участие в этой замечательной акции и передал в фонд библиотеки книги. Мы около года собирали эту библиотеку. Именно и театральные пособия, их очень мало, к сожалению, сейчас. Их найти очень сложно, но тем не менее многие нам приносили и театральные пособия, и художественную литературу, чеченских авторов в том числе. И вот сегодня, наконец, у нас получилось открыть театральную библиотеку. Она даст возможность и для артистов нашего театра, для работников, служителей нашего театра, для зрителей, для студентов колледжа искусств, для студентов театральных факультетов, да, для любых студентов, которым интересен театр, для зрителя любого, которому интересен театр, не безразличен театр, интересна судьба актеров, интересна история чеченского театра. Отправная точка – озеро Кизиной-А. Уголок потрясающей природы, густых лесов, кристальных рек и неприступных горных уступов. Участники очередного пешего похода прошли проверку на выносливость. Маршрут пролегал через древние селения стражников Хой и вел к вершине горы Шемирой. Это путь протяженностью порядка 9 километров. О живописных вековых исполинах и памятниках истории расскажет Турпалали Тайсумов.
Собраться в единую команду и пойти на покорение вершины. По инициативе Министерства Чеченской Республики по туризму десятки энтузиастов приняли участие в пешем походе от озера Кизиной Ам до горы Шемерой на высоте 2350 метров. Путь проходил через узкие тропы, проводники – люди с опытом. И тут в начале и в конце колонны, чтобы никто не отстал. Местами делаются остановки для отдыха. Красивые места, наслаждаться идти можно. Природа красивая, горы. Местность очень хорошая. Маршрут имеет протяженность 9 километров по обе стороны. Участники горной прогулки разных возрастов и интересов. Однако их объединяет выбор в пользу активного отдыха. Покорители горы идут все выше и выше, шаг за шагом. Вокруг появляются красивые панорамные виды. Пройдя половину пути, группа отдыхает. Физические данные здесь имеют большое значение, но тем и отличается пеший поход от других видов отдыха, что, преодолев всю дистанцию, человек начинает испытывать гамму эмоций, видя все пейзажи и всю местность прямо перед собой. Впечатление незабываемо. Некоторые идут не в первый раз. Таким людям уже любая тропа по плечу. Машаллах, очень красиво. И вот покорители подошли к подножью горы Шемерой. Высота пройдена. Несмотря на зной, все счастливы от возможности лицезреть эти красоты вокруг. Вершина Шемерой на моей практике это не самая высокая вершина, но самая классная, потому что вид здесь открывается просто невероятный. Озеро Кизиной Ам как будто на ладони. Добраться сюда совсем несложно, эмоции зашкаливают, да и тело чувствует себя в порядке. Небольшой привал нужен, чтобы восстановить силы для обратного пути. С вершины жемчужина Кавказа озера Кизиной Ам можно обнять в буквальном смысле. На самом деле отсюда оно выглядит самым эстетичным образом. Бескрайние горные просторы просто успокаивают душу, поднимают настроение. Пожалуй, это все, что нужно, чтобы отвлечься от повседневной суеты. Несомненно, эти места стоит посещать, чтобы стать ближе к такой красивой природе. Поэтому походы будут проводиться разными способами, маршрутами на регулярной основе. Турпал Али Тайсумов, Сайтали Ампукаев и Магомед Тутаков. Вести. Чеченская Республика. Состоялся ежегодный турнир по мини-футболу, посвященный Дню солидарности в борьбе с терроризмом и 73-й годовщине со дня рождения первого президента, героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Участие в нем приняли 4 команды. Это представители региональных СМИ, трудные подростки, состоящие на учете в ПДН, сборная Грозненского клуба «Войнах» и команда ветеранов. По итогам игры первое место заняла сборная Миннацинформа. Победителей и призеров наградили медалями, грамотами и денежными средствами. Del ayetna stolni dik dayirza dik igrada bes parajeni chaqadoyla tog'za del resul organizatorshna masalana turni yerna hogan tiddan barna ishtun lous zakhanyalarna. К этому часу это все события. Еще больше новостей вы можете узнать на наших аккаунтах в социальных платформах и в приложении «Смотрим». С вами был Рамзан Абуев, и пусть в вашей жизни будут только хорошие вести.